Всем привет, дорогие друзья! Вот, на нашем канале давненько ничего не выходило, и я решил сегодня подснять небольшой такой сюжетик во время своего отпуска. Я сейчас нахожусь во Владимирской области, в городе Муроме, и с сыном решили выбраться на городскую так называемую рыбалку. Ну как городскую? В черте города, вот, буквально. И приглашаем вас. Поехали! Мы находимся сейчас вместе на реке Оке, вот, около моста, который соединяет два берега, вот, и соединяет две области. Это Владимирская область, на которой я сейчас нахожусь, и на той стороне начинается Нижегородская область. Муромляне ждали этого моста очень долго. Его строили или планировали строить достаточно давно, вот, но построили относительно недавно, и буквально за ним, год назад закончили строительство еще одного такого же моста, по которой сейчас проходит трасса М12. Многие про нее слышали, трасса платная, и она должна соединить Москву, Казань, который участок уже работает. Дальше открывается участок до Екатеринбурга, ну и дальше уже на восток уходит еще дальше. И где она закончится, я, честно, сам не знаю. Надо читать, смотреть планы. Вот. Поэтому решили порыбачить. Порыбачить решили сегодня с лодки. Взяли с собой весь комплект. Сейчас начнем распаковываться и собираться на воду. Поехали! Ну что, Люк, как запах? Суперский! Так, ну вот мы собрались. Наконец-то. Занимает где-то это удовольствие все минут 45. И сейчас отправимся на вот таком комплекте. Лодка 2.80, мотор 2.5, четырехтактный Сузука, плоскодонка. Поедем между тех мостов, поищем место для рыбалки. Вот у меня тут сегодня напарник такой здоровский, самый лучший, о котором только можно мечтать. Профессионал своего дела. Тебя как зовут? Илья Костров. Как еще раз? Илья Костров. Илья Костров. Какой у тебя рыбацкий стаж? Посчитать надо. Ну, примерно 5 лет. 5 лет. 5 лет. 5 лет. 5 лет это большой уже срок. 7. Поэтому сегодня ждем от тебя результат, мастер-класс. Ну, в зависимости, где будет рыба и как она будет. Какая рыба будет. Угу. Так что... Может быть такое, что мы вообще ничего не поймаем. Это не...
Илюша? Спрашиваю Калону, сколько ей лет. Подожди, такого может вода? Ну, наверное, весной такая вода была. Представляешь? Нет. Ну а чего нет? Ты запросто. Эхолот нам показал, что между мостами глубина в среднем 3,5 метра, а рыба начинается с 5. И мы нашли свою ямку за вторым мостом и встали на якорь. Вот как раз сейчас мы встали на 7,5 метрах. Ну вот мы наконец-то и раскинули свои снасти. У нас не все пошло гладко. Дело в том, что удочки лежали, наверное, год, и я их что-то решил не перемотать перед сегодняшней рыбалкой. Понадеялся на хорошее, а хорошего, как обычно, не произошло. Начали сматывать снасть и оборвали сразу там на катушке, где-то был, видимо, старый узел, где-то и треснул. А что тут течение, глубина 7,5 метров, шансов никаких нет. Играть здесь пока не надо. Вот, я тебе сделаю спиннинг, сейчас покидаешь. В общем, начали рыбную ловлю. Находимся мы за мостом. Это новый мост платной дороги М12, который идет из Москвы в Казань. Дорога очень классная, я вам кусочек этой дороги вставлю обязательно. Вот, давайте. Трасса классная, прямая, хорошее качество покрытия, скоростная, полностью освещена и пока не сильно загружена. Ехать можно абсолютно спокойно, быстро, до своей цели. Вот этих рыб. Все из-за чего? Из-за того, что сейчас накидай прикольно. Илюш, ты можешь кидать сидя? Не сильно вставая с места. Ты-то не мешаешь, а ты вот это делаешь зря. Потому что ты кидаешь. Ну что, и у нас первая поклевка. Где-то мы ожидали минут 15. Вот такой вот небольшой подлещик. Вот. Ловим мы на донную снасть. Что сказать тут? Нам очень это все пока нравится. Прикормка обычная, ничего особенного не могу сказать. Вот. Клюнул на червяка. Ребята. Вот. Сейчас его снимаем и продолжаем. А вот это, ребята, настоящий окский лещ попался. Вот он, красавчик. На один лишь, не два. Сейчас мы будем его доставать. Как он на один крючок да? Ну вот и Илюха у нас первую рыбу свою окскую достал. Как тебе ощущения? Хорошая. Только не пугайся. Это кто такой у тебя? Подлещик. Подлещик. По виду. Да. Немножко порвался у него ротик, когда мы его тут крючок извлекали. Ну что, давай клади его в садок наш. Давай. Там у него есть компания. Уже пусть он с ней познакомится. Да. Согласен. Ну как, не трясет тебя? Ну, нормально. Ну и так, сегодня осуществилась еще одна моя такая давняя мечта — порыбачить с лодки рядом с этими мостами. Ну, точнее, с мостом. Вот сейчас их стало 2, раньше был 1. И мне всегда очень хотелось подплыть туда на моторной лодке, встать, порыбачить на леща. Вот, и сегодня это прям таки удалось. Я очень рад, что мне это удалось сделать с сыном вместе. Он посмотрел, как это все происходит, как это все надо ставить, как забрасывать. Даже сам достал рыбу, помогал мне подсадчиком. Было здорово, ребята, просто ощущения очень классные внутри себя. Вот. Они прям в конце отпуска наполнили нас такой энергией позитивной. Вот, сейчас мы собираемся, сушим лодку, упаковываемся и едем домой. Клев был, мы ушли от клева, к сожалению, но в
почему мы уехали. Меня немножко начал подводить якорь, поднялся ветер, и якорь перестал держать нас в нормальной, в нужной точке. Мы раз переставились, два переставились. Ну, как бы это уже начало немного напрягать, и, видимо, якорь нужен мне немного другой для моей лодки, для того, чтобы держаться более уверенно в одной точке ловли. Вот. Вот так собираемся уже. Сушится лодка. Подсохнет песок, сбросим, соберем и домой мариновать леща. И в духовочку. Ты как так успел-то, а? Не знаю. Вот ты сегодня удачливый, а? Ну, такую удочку, такую маленькую. Это надо уметь. Молодчина. Все, надо. Я честно